Здравствуйте, друзья! Меня зовут Андрей Савельев, я лидер партии, национально-патриотической партии «Великая Россия». Выступаю перед вами по приглашению студии «Рубеж», которая предоставила любезно мне возможность высказаться по современной ситуации, связанной с выборами и с местом русских людей, национально-патриотических сил на этих выборах. Наша партия «Великая Россия» входит в состав постоянно действующего совещания национально-патриотических сил. Национально-патриотические силы провели 2 съезда осенью и на последнем съезде выдвинули тех кандидатов, которые могли бы занять высший пост в нашем государстве, а таких достойных людей много. И в конце концов так получилось, что на выборы вышел один из этих кандидатов, Павел Николаевич Грудинин. В связи с этим в русском национальном движении, вообще среди русских людей возникло много мнений, разноречивых, иногда даже оскорбительных в адрес тех, кто занимает иную позицию. И мы на днях провели конференцию другой коалиции «Русский национальный фронт», где разные мнения были представлены. И все-таки, по моему ощущению, я вел эту конференцию, большинство участников склонились к тому, что в выборах надо участвовать, использовать этот исторический шанс, и надо голосовать за Павла Грудинина. Часть аудитории склонилась к тому, что надо еще подождать и послушать кандидата. Но уже сейчас вполне ясно, что Павел Грудинин – это единственный кандидат, который противостоит нынешнему режиму и противостоит на достаточно серьезном уровне. Такого не было никогда. Ну, вспомните, кто был кандидатом в президенты, кто противостоял бы этому режиму с достаточной решительностью. Ну, можно вспомнить несколько таких кандидатов, но, видимо, все-таки реальный исторический шанс возник только сейчас, когда режим, сложившийся еще в 1991 году, ослаб, и мы можем заменить нынешнюю верхушку власти на иную, более разумную и более обращенную к интересам граждан. Конечно, нам предъявляют претензии прежде всего: а почему это вы в коалицию с КПРФ вступили? Это же ваши идейные противники. Вы же не принимаете ни исторической концепции, ни исторического пути партии КПСС, а КПРФ является наследниками этой партии. Вы не принимаете большевистский переворот 1917 года, который они называют Великой Октябрьской социалистической революцией. Вы не приемлете никакой позитивной роли Ленина, многие не приемлют позитивной роли Сталина. Как же вы вот вступили в коалицию с КПРФ? Мы не вступали в коалицию с КПРФ. Мы попытались найти возможность на этих выборах выдвинуть достойного кандидата. И мы поддерживаем этого кандидата, а не КПРФ. С КПРФ сложные отношения. КПРФ пытается этого кандидата увешать своей собственной символикой и представить только своим кандидатом. Но и Павел Николаевич Грудинин и ближайшие к нему участники штаба, в том числе со стороны КПРФ, постоянно подчеркивают, что он выдвинут не коалицией, а независимо 2 крыльями, как бы полк левой руки и полк правой руки. Он выдвинут разнородными организациями, иногда противоречащими между собой. Но на то и народный лидер, что он эти противоречия должен усмирять и учитывать и интересы, и особенности разных политических сил, разных социальных групп. И в этом смысле Грудинин сложился именно как народный кандидат. И то, что там есть голос русского национального движения, который звучит и в его ушах, и через его риторику будет по мере разворачивания избирательной кампании звучать все чаще, это чрезвычайно ценно, потому что ничего подобного с 1991 года никогда не было. У нас никогда не было своего кандидата. Другая претензия в том, что выборы все фальсифицированы, и я об этом 100 раз говорил, и такие выборы надо бойкотировать. Я тоже многократно выступал за бойкот выборов. Я вообще на выборы не ходил и всем советовал не ходить. Раз нет нашего кандидата на выборах, нечего там нам делать. Наоборот, мы должны проклинать тех, кто фальсифицировал саму политическую систему до такой степени, что невозможно выйти на выборы народному кандидату. Вот сейчас так сложилось, что народный кандидат появился. Он кого-то не устраивает по одним принципам. Скажем, коммунисты считают, что он недостаточно коммунист, коль скоро он капиталист, он там буржуй, он собственник. Антикоммунисты говорят, а он выдвинут КПРФ, значит, он красный, нам не подходит. То есть возражений-то много, но есть и обратная точка зрения. Коммунисты, когда отказываются от своего партийного эгоизма, говорят, да, мы коммунисты, у нас есть некое различие с остальными, но вот есть кандидат, который устраивает и других.
И национал-патриоты примерно то же самое говорят. Да, мы с коммунистами не согласны, во многом не согласны, но мы видим кандидата, который учитывает наше мнение, в программе которого наши предложения включены и который готов нас слушать. И третье, что хотел бы сказать, мы же, когда идем на выборы, мы сравниваем. Давайте мы сравним нынешний политический режим и тот, который может возникнуть вместо него. Нынешний политический режим олицетворяется Владимиром Путиным. Давайте себе представим, что этот режим продолжится. Скажите, в окружении Владимира Путина есть хотя бы один национал-патриот? Есть ли просто патриот? Есть ли просто честный человек? Вот как вы думаете? У меня там какие-то свои мысли. А как думаете вы? Есть или нет? Представим себе ситуацию, что выиграет выборы Грудинин. А ведь противостояние только такое. Грудинин или Путин? Другого нет. Все остальное это то, чем можно пренебречь. Незначимые фигуры. Грудинин или Путин? Представим, что Грудинин. И вот уже рядом с ним не только коммунисты, но и национально-патриотические силы. И этот президент будет, конечно, слушать и одну, и левую сторону, но есть и правая сторона. То есть будут слушать и нас. Тогда повестка дня, которую мы хотели бы слышать от действующих властей, будет наполнена теми смыслами, которые мы ищем в государственном управлении. Вопрос о геноциде русского народа, сокращении его численности, вопрос о раскультуривании нашей страны, дерусификации, вопрос о угнетении русских национальных кадров, разделении страны на этнические анклавы, эксклавы, как их еще можно назвать. Все это мы можем обсуждать на высшем государственном уровне, если побеждает Грудинин. Если побеждает Путин, ничего этого мы никогда не слышали и, значит, и не услышим в ближайшее время. Поэтому мы обсуждаем не качество Грудинина как такового. Достойных людей в России много. Но так сложилась судьба, что вот именно он оказался кандидатом в президенты, а не кто-то другой, кто может быть нам более мил. Мы должны его сравнить с Путиным и сказать, кого мы все-таки хотели бы видеть на высшем государственном посту. Я обращаюсь к русским людям, которые особенно остро переживают свою русскость. Мы услышим что-то о русских и увидим какие-то политические решения в защиту русских со стороны Путина? Вряд ли. А со стороны Грудинина? Скорее всего, потому что русские общественно-политические деятели уже рядом с ним. Кому-то это очень не нравится, потому что он ревниво относится именно к этому, присутствию именно конкретных этих людей. Мы никого не отталкиваем, напротив, у нас открытая коалиция, коалиция «Русский национальный фронт», куда мы всех зовем, открытая коалиция постоянно действующего совещания национально-патриотических сил. Мы открыты, мы приглашаем, мы говорим, включайтесь в ту же самую работу укрепления русского движения. А где же, как не на выборах, этим заниматься? И если вы действительно хотите славы Отечества своего, если вы действительно хотите, чтобы русское движение стало реальностью современной политики, а не пряталось где-то там по подвалам, то тогда вы можете войти в эту коалицию, вы можете оказывать на нее влияние, вы можете приносить свои мысли, свои идеи, свои суждения, и все это будет выслушано так, как было выслушано на нашей конференции Русского национального фронта. И сейчас реальное время борьбы. Вот сейчас, именно сейчас. Если вы от нее уклоняетесь или наоборот говорите, не надо, это не та борьба, это вообще не наша борьба, тогда вы открываете путь во власть все той же команде Владимира Путина. Если вы хотите каких-то перемен, вы убеждаете и своих близких, и своих соратников в том, что надо приходить на выборы и голосовать за Павла Грудинина. И именно в этом будет реализовываться ваша борьба за русскую власть, о которой вы все мечтаете. Россия — русскую власть.